Это волк или что там творится? Это собака, да? Там дом какой-то. Пошли на разведку сходим. Блин, как глубоко там вообще. Дерево упадет, упало уже. Ну, вот тут вот красиво. Да. Вот красиво вот деревья снегом присыпаны. Тут есть выбор 6 километров пойти или 2,5. Мы выбрали 2,5. Тут машина какая-то. Тут же и на машину можно поехать, но вряд ли проехать. Вот туда куда-то. Пап, нам туда. Ну, да, мне кажется. Да. Так. Не, мы идем правильно. Пошли. Интересно, вот как сюда машины заезжают, если горка большая? А там машины стоят. Ну все, тягач. Все, ползали в тягача. Вот дома. Так, тут не упасть как бы. Колея тут высокая. Ну сейчас я тихонечко пойду. Тихо, тихо будь. Блин, собака меня заметила. Но она не гавкает. Не гавкает? Не. Ё-моё, это зверь. Пошли, валим отсюда. Я ж не справлюсь с ней, понимаешь? Она с цепи сорвется и все. Ну, иногда. Загрызет нас. Ну. Дома тут страшно строить. Обвалятся или снегопады тут. Такие тут же везде снег. О. Баб, смотри, там до песка вообще. Все почистила. Пошли-ка отсюда, мне что-то там не сильно уж нравится.
Пошли-ка оттуда, мне там не сильно нравится. Вот тут на санках как съедешь оттуда. Да, здесь. О, может купите в максимум такую? Ледянку? Ну, все, пойдем здесь кататься. Ну, когда мы вчера ехали на такси можно было. Там горка была огромная. Да. Думаю, метров 500. Ну, спали. Было точно. Фу. Так. Тут были дороги на выбор. Я уже сказала, что 6 одна, другая 2,5. Фух. Мохом там уже обросло. Тут съехать легко, заехать сложно. Или вообще невозможно. Ну, на этом мы будем заканчивать, ребята. Если вам понравилось видео, тогда поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Всем пока-пока!